Приглашаю в душевую. Давайте здесь посмотрим. Что у нас здесь? Керамогранит, эталон, засушитель Сунержа и душевая перегородка нашего производства, сантехника от Wasserkraft и, собственно, инсталляция с унитазом Jacob Delafonte. Вот. Дальше у нас здесь будет расположен мебельный комплекс над инсталляцией. Подготовлены провода подсветки для монтажа. Здесь будет пенал с стиральной сушильной машиной и умывальник.